Всем привет, друзья! Погодка не радует ни разу. Сирень вон зацвела. Но у меня выбора нет. Придется все делать сегодня и сейчас. Причина тому: жутко свистит ремень генератора. И из-за этого бортовик пищит постоянно. Орет, что зарядка всего 10-11 вольт. Хотелось бы сразу сказать, почему пищит ремень генератора. Причин, в принципе, всего 3. От самой безобидной до самой проблемной. Самая безобидная причина: он просто не натянут. В сухую погоду это дискомфорт будет минимальный, в сырую максимальный. Вплоть до потери заряда. Вторая причина — это как раз моя причина. Подгоревший, то есть подожженный ремень. Это связано с тем, что в прошлом году летом, уже, наверное, даже осенью, у меня у жены, она куда-то ездила, уж не помню куда, в общем, заклинил генератор, и она на заклинутом генераторе еще продолжала кататься, и кататься немало. В общем, подпалила ремень. Он теперь, как его ни тяни, он все равно будет сразу растягиваться. Он не будет держать. Ну и третья причина, почему он свистит, это именно заклинивший генератор. Потому что двигатель крутит ремень, хочешь не хочешь, он его будет крутить, а он будет тереться по шкиву генератора и будет свистеть. Тут уже, в принципе, независимо от погоды. Вот мой как раз второй вариант. Единственное решение данной проблемы — это замена. Как меняется ремень? Ну, если интересно, я сейчас вложу сюда видео, как он меняется. Итак, для замены ремня нам, в принципе, ничего сверхъестественного не понадобится. Это сам ремень. Ребят, фирму сразу говорю, я ее не знаю, это жена покупала. Я просил вообще ремень купить ГРМовский, а она вместо этого взяла. И, в принципе, самый простейший набор ключей. Я эти ключи, сразу скажу, брал в фикс-прайсе. Наборчик что-то стоит не более 200 рублей. Здесь как раз все, что мне нужно. Здесь самый большой ключ на 13. Это ослабить. А где она, зараза? Что я? Вот она. За вот эту гайку ослабить. Верхняя. И ключ на 10. Это нам нужно будет открутить. Потом, чтобы не ослаблять нижнюю гайку, мы просто в распор ставим небольшой ломик, монтажку, трубу и... нет, отсюда. В распор вот. Между балкой и шкивом. Просто ставим трубу и утаскиваем его туда. В принципе, на этом все. Потом, опять же, назад затягиваем и затягиваем вот эту гайку. Ничего тут сложного, такого сверхъестественного нет. Так, ребят, вот видно, что болт выкручен. Тот я тоже открутил. Теперь вот просто вставляем трубу между шкивом и просто утапливаю. Вот все, утопил. Теперь ремень довольно-таки легко скидывается. Кстати, данный способ подойдет для замены для 120-124. Примерно то же самое на 111 движках. А вот на более... все, он прям вообще мягкий. По сравнению с этим. Дон и станчон. Сравнить сами. Два ремня. Ширина одного и ширина другого. Его уже просто тупо съело. На более современных, на приоровских, например, на приорах и на современных десятках, на 114-х, 186-х, 183-х двигателях этот способ не применим замены.
Причина простая. Там уже ремень перекинут через вот эту подушку. Она стоит там ниже. Через нее перекинут ремень. Вернее, через кронштейн, а через саму подушку. И там уже придется домкратить двигатель, скручивать подушку, чтобы вот такую манипуляцию провести. Сейчас просто одену новый ремень, подтяну эту гайку и затяну вот эту. Сильно откручивать не надо, пару оборотов ослабили, все. Потом также затянули. Нижний, в принципе, при этом трогать не обязательно. И да, друзья, для удобства очень рекомендую приобрести вот такую штучку. По сути, обычный магнит телескопический. Длина где-то 700 миллиметров. Вот как у меня сейчас вот грохнулся у меня ключ, а на улице дождик. Мне вот его, чтобы достать, мне проще этой штукой. Раз. И все, и он у меня. Чем лезть под машину. Да ее... Ну ладно, на этот раз он грохнулся здесь. Ничего страшного. И легче вот этой штукой просто раз и достал. Примагнитил к чему-нибудь налическому, и все. И он ждет своего часа. Стоит на... Я брал на Джуме что-то, даже 200 рублей, по-моему, не стоит. Ладненько, я продолжаю. Так, ну что, друзья, запускаем двигатель. Это нужно для проверки, чтобы ремень уж точно встал в свои посадочные места, в свои пазы. Ай, поехал. Двигатель завелся, легко. Мультиметр, замер 12 вольт. Проверяем напряжение. Двигатель у нас слегка подтраивает. Я сейчас ищу причину. Колбас начался. Так. 13,5 вольт. В принципе, это норма. Конечно, можно сделать и больше. Ну, еще, возможно, немного недозаряжен аккумулятор. Когда он немного недозаряжен, а езжу я сейчас в основном по городу, он также... Итак, у нас все в норме. Горит это датчик кислорода. В общем, сейчас глушим, проверяем натяжку ремня. При необходимости подтягиваем. Ну и, собственно, на этом все. Всем удачи, всем пока. Epic